Где-то там, на краю земли, у истоков семи морей, ее счастье считало дни до предсказанной встречи с ней. Где-то там, среди сотен звезд, ее счастье рукой ветров собирало росинки с роз для ее предрассветных снов. Согревало в ночи теплом, несмотря на несчетность миль, закрывала своим крылом, чтоб в глаза не летела пыль, выметала осколки бед, чтоб в душе не оставить ран, и ткала из надежды плед, чтоб укутывать по утрам. И она, вопреки судьбе, глядя в небо, где звезд не счесть, каждый раз говорила себе: а все-таки счастье есть.